по вопросу, можно ли камином отопить помещение. Я сейчас нахожусь на выезде с Белгорода, где-то под Корочей. Здесь есть такое кафе «Очаг». И вот я специально в него заезжаю каждый год, вот, узнаю. Вот у них камин. И отопление идет конкретно от камина. Ищу вот этого мастера. Говорят, он уже старенький. Никак не можем найти его номер телефона. Вот здесь вот трубы. Вот у него. С обеих сторон. И сверху точно такая же система. Слегка подкапчивает. Ну, я разберусь сегодня, почему он Это, скорее всего, там с оголовком проблема. Не в камине. Вот у них идет труба. Качает насосом. И вот женщина говорит, которая здесь работает, она говорит, иной раз здесь система, когда перегрев, даже перегрев случается, они дровами как-то регулируют, ну, количество дров уменьшают. В общем, вот такие дела. Сижу, все-таки добиваюсь номера телефона от владельца этого кафе, и все-таки хочу встретиться с этим мастером, хочу с ним пообщаться по поводу... Все-таки сам-то камин не проблема сделать, а вот как вот эту раскидку именно трубную, как это, обвязка называется, да? И вот женщина утверждает, что отапливает и второй этаж, наверху второй этаж. Альтернативного отопления больше нету. Есть электрический, но она говорит, мы тот котел не включаем, накладно. То есть вот такие вот дела у нас. Вот кому интересно, где это кафе находится, впереди у нас Чернянка, 58 километров, Шебекина направо. Вот здесь пост ГАИ, до Белгорода где-то километров 20. И вот он, наш кафе, называется «Очаг». Почему поддымливает камин? Все-таки они вот немножко там накуролесили с дымосборником. Поменять дымосборник, и там все будет вообще замечательно.